Здравствуйте, сегодня у нас 18 января 2019 года. Отправка двигатель 21213 в сборе со всем навесным оборудованием. Вот здесь прекрасно видно, какое навесное оборудование установлено. Это и бензонасос, и трамблер, и карбюратор, впускной-выпускной коллектора, генератор, помпа, шкивы, маховик. Соответственно, приехал транспортной компании Кит, уже перегрузили в транспортную компанию, сейчас замотаю пленкой и, соответственно, в деревянную решетку уже в транспортной компании закажем. Спасибо за внимание, сайт наш regiontechsnap.ru, заказывайте у нас двигателя. Всего доброго, до свидания.